кометы, звезды, метеориты и так далее. Вот это и момент шестой печати, это начнет явно проявляться. И что написано шестая печать? Потому что будет явлен гнев Божий. За что? За то, что пренебрегли волей Божьей и птичьми Божьими. Аминь. Второй ангел вострубил. С неба упала, как гора большая в море, и третья часть погибла там в море всего, и судно, и животные, и все. Третья труба будет, звезда пойдет с неба, как полынь, на источники вод, и вода будет испорчена, и многие люди погибнут от этого. Четвертая труба, помертнет третья часть солнца, луны, звезд. Пятая труба. Звезда упадет с неба, откроется бездна и выйдет адская саранча, которая будет 5 месяцев людей уничтожать, но люди умирать не будут, будет мучать их, как от укусов скорпионов. Написано, и смерть убежит, а помереть нельзя будет.